Помните, весной показывала, чем отличается лист борщевика сосновского, с которым мы боремся, от листа борщевика сибирского, который наше местное растение? Если не помните, подпишитесь на канал и найдите тот ролик, посмотрите обязательно. А сейчас на дворе лето, и борщевики наши зацвели. И если у борщевика сосновского огромный белый зонт, то у борщевика сибирского маленький зелененький. Вот его желто-зеленые цветочки, а вот такие у него начали завязываться уже семена в верхнем зонте. Лист у него по форме напоминает борщевик сосновского, но он гораздо меньше. И так он их немножко лодочкой делает. Видите, вот так вот раз. Высота взрослого растения не очень большая, вот примерно с меня, чуть выше крапивы. А борщевик сосновского, если не трогать, то вырастает огромный.